Кто слабей, тот и прав. У Светы пустой рукав. В довоенной жизни была Света неженкой. Любила подолгу плескаться в ванной. А в военной стала беженкой. Теперь с теткой Анной ютятся в каморке в Питере. Приютили, пока не обидели. Света кружит внизу, в центре города кратера. Тетка следом, на пару кругов отстав. Света ждет. Как-никак тетка вместо матери. Света ждет. Кто слабее, тот прав. Тот, кто слабее, тот и прав. У солдата в бою нет прав. Был приказ разбомбить, он выполнил. Он бы спирта потом выпил Нил, но спирта и 100 грамм не выдали. И бронится солдат, взглядом внутрь упав. Сами, суки, небось, все выдули, а солдату нужнее. Я прав? Тот, кто слабей, тот и прав. Прется к границе состав из брони, мать ее, техники. Прямиком, без дозаправки. Кислая речь агрессора, тухлая их дипломатия. Нет, глянь, какова их пресса, а как это глаза, мать ее. Страна входит в большой состав, мы малы. Кто слабее, тот прав. Тот, кто слабее, тот и прав. Страны объединились в анклав, вводят за нас и вводят санкции. Эх, устроить бы всем просраться им. Помоги, высший суд, направь. Тот, кто слабее, тот прав. Высший суд глядит из-за прав галактических. И жаркие карлики шкварча дополняют их сплав. А тот, кто слабее того суда, фасетчатый глаз направляет туда из мрака небытия и шепчет: «А это не я. Ты знаешь, судья, что это не я. Ведь тот, кто слабее, тот прав. Но он лукав. И чешется Светин пустой рукав».